Друзья, всем доброе понедельничное утро. Понедельник день тяжелый, но и ненастный по погоде. 25 ноября 2024 года. Я у пляжа Венера. Температура всего 1 градус тепла, но ощущается как -3. Вот такая обстановочка. Опять моросит, дождь небольшой. Но, невзирая ни на что, иду на пробежечку. Пробежечку пробегусь. Покажу вам утреннее море. Потом уже поеду в Анапу. Ну, из Анапы я хочу сходить на центральный пляж. Оттуда вам показать репортаж, как идет подготовка к Новому году. Локации, лаунж-зоны. Посмотрим. С 1 декабря уже обещали, все будет готово. Наверняка уже 25 числа там уже давно монтируют все. Да, перчатки взял, утеплился я. Ну что, вперед. Труба зовет. А тем не менее, да, прочитал я интересную новость. Женщина вернулась из поездки в октябре в Египет и поделилась, как разводят российских туристов. Прилетел самолет. Выходя из самолета были надписи, что виза стоит $25. Ну, подходя в аэропорту к окошечку, как известно, виза в Египте делается прямо в аэропорту к окошечку, ей объявили, что виза стоит 27. Люди возмущались, пошли в другое окошечко и там уже взяли за 25. Кроме того, видите, ветер задувает, сейчас быстренько расскажу. Кроме того, туроператоры предлагали навязчиво экскурсии. Кто совсем отказывался, никакие не брал, то шантажом говорили, что не выдадут визу. Ну что, идем к морю, сейчас плохо слышно и ничего не расскажешь. Просто ледяной ветер. Море успокоилось, и направление ветра у нас северное. Дует мне в спину с берега в сторону моря. И посмотрите сразу, шторма нет. Спокойно, но очень-очень холодно. Северный ветер. Ну и погодка, как вы видите, пасмурно. Тут явно не до солнышка. Ну что, бежим. После пробежки еще показываю море. И уже потом Анапу. Я на этом пробежался, заканчиваю свой репортаж. Просто ледяной ветер. Все. Лицо околело, руки околели. Сейчас снял. Все показываю, вот оно, ледяное ноябрьское море за неделю до наступления зимы. Пляж, вон один человек также гуляет, который идет обратно. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и увидимся уже на центральном пляже Анапы. Всем хорошего легкого понедельника, обнял.